بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мы продолжаем наш урок, раздел Джанаиз. Мы рассказывали первый, что обязательно для нас по отношению к мертвому человеку. Это память, омывание делать. Второе, это является, чтобы, когда закончили омовение делать, чтобы на него одевать саван, мусру. Это является вторая обязанность. Есть ученые, которые говорят, что если нет у человека саван, мусру, хватает для него, чтобы он аврат закрыл, и для женщины тоже. А имам Навави говорит, должно быть мусру, саван у человека, чтобы полностью один раз, чтобы его тело закрывало. Будет это женщина, будет это мужчина, будет это ребенок, разницы нет, несмотря на это. В своей книге «Манасик» так говорит имам Навави. Мусру, когда мы покупаем, чтобы она не была слишком дорогая, караатом является так, чтобы слишком дорогой мусру, чтобы на саван, чтобы мы не одевали. Чтобы мусру была чистая, белая. Одной из книг шафийского мазхаба «Фикуль манхадж» пишет, что другие цвета савана, мусру, кроме белого, даже являются караатом нежелательным. Из-за этого постарайтесь покупать, чтобы имели мы мусру белого цвета. И мусру, саван, чтобы она чуть была плотная тоже. Для мужчины является самым хорошим, будет это ребенок, мальчик, будет это шахид, 3 слоя. 3 слоя являются самые лучшие для мужчины, для мальчика, для шахида тоже. Но можно тоже. Джаза слово можно для мужчины. Еще от 3 слоя мусру есть, саван, снизу одевать. Ему разрешает камис. Камис что это такое? Камис это, начиная с горла, плечи до щиколотки, вот, то, что закрывает рубашка или что-нибудь такое. И ваамамат, и будет это тюбетейка, чалма, то, что завязать на голову. Вот 2 вещи тоже разрешает мужчину. Снизу 3 от слоя савана, мусру одевать тоже. Но это не обозначает, что это хорошо, что это надо делать, это не обозначает это. Слово джаза, если спросить, можно. А так самые лучшие. Вот 3 слоя мусру одевать и все. А для женщины является 5 слой одевать, является для нее суннатом. Первый, что это? Первый, это изар. Первый изар. Что такое изар? Это то, что скрывает между пупком, между коленом. Как брюки, бриджи, можно сказать, вот то, что между пупком и между коленами закрывает, вот для женщины это является первое, то, что для нее желательно суннат одевать. Второе, камис. Мы сказали, камис это то, что начиная с плечи, сверху то, что одевает, рукава открыты бывает, до щиколотки. Второе это. Третье, фахимар, то, что закрывает его голова. Имеется в виду, будет корсинка, будет хиджаб, разницы нету. Шарф. И 2 слоя из савана тоже. 2 слоя. Не 3, не 5 там. Вот этот первый мы сказали изар, как брюки, как штаны, с пупка до колени. Второй для женщины камис, начиная с плечи до щиколотки. Третий корсинка, шарф, хиджаб и 2 слоя савана тоже. Вот для женщины то, что является суннатом. И когда одевает саван, тоже является суннатом, чтобы запах ханута, будет это миск, будет это приятный запах, чтобы на мусру, чтобы делать. И когда туда ставить человека, тоже с уважением, чтобы вставили, вот это ребенок, женщина, мужчина, разницы нету. И руки как надо держать. Когда мертвый человек, некоторые ее собирают на грудь, вот так, некоторые просто вот так отпускают. Книги Шарх аль-Мафрузи пишут, можно и так,
можно и чтобы вот так отпущены были руки и для женщин, и для мужчин разницы нет только. И так можно, и так можно. И вот вата тоже, чтобы ставили и на глаза, и на рот, нос, на уши. И если есть какие-то раны, чтобы туда ставили вату. И также из наших органов, тела, которые суджуд делают. Руки, лоб, нос, колени и снизу пальцы тоже. Вот туда тоже является суннатом, чтобы вату одевать. Также является, когда назад поставили вату, сразу одевать повязку тоже является хорошо желательным. И каждый саван мусру, чтобы она ростом человека чуть длиннее, чтобы была. Когда мы его заворачивали, первый как надо заворачивать. С левой стороны собирают на правую сторону, потом правая сторона на левую сторону. Вот так 3 савана одевают на мужчин, а 2 на женщин. И в конце, то, что наверху есть и внизу есть, их завязывают. И середине тоже завязывают. Вот этот повязки, с ним что делают? Когда могилы ставят, вот эта женщина, вот эта мужчина, ее надо развязывать. Ее на улице не выкидывают, или сзади этот камень не бросают, там же оставляют. Надо завязать, карат является не завязать, оставить его там, человека мертвого. А внутри там же надо оставить вот это повязки. Вот коротко то, что связано, как надо одевать саван, мусру. И еще есть вопрос. Некоторые пишут на свой мусру, саван, вот это аят, какой-то дуа, зикру. Это является прямо на саван написать харамом, не разрешает. Вот это имя Аллаха, вот это бисмиллахи рахмани рахим, любой весь, ла илляха илля Аллах Мухаммад Расул разницы нету. Почему? Потому что человек, например, со временем может выйти там кровь или что-то другое, чтобы мы не оставили такое место, имя Аллаха или Коран или что-нибудь другое. А если есть такие дуа, которые можно в книгах разрешают написать, то как надо делать? Стеклянную бутылку найти, написать туда на бумагу и рядом с ним поставить эту стеклянную бутылку. А не на саване, не просто бумажку, чтобы не оставляли. Вот стеклянную бутылку можно найти, такая маленькая флакон или что-нибудь, туда внутрь поставить и рядом можно поставить. Только на мусру или на саван что-нибудь, если вы написали, то это не разрешает, это нельзя. Это не то, что так каратом является, это является харамом, говорит в книге Фатхуль Алями. На это тоже обратите внимание. Альхамдулиллахи Раббил Аламин.